Слушай, короче, пока ты тут всяких чепалых смотрел, я так получилось, прям, хотел отдыхать, я отдыхал, в общем-то, и просто сходу написал небольшой текст про лакримозу, не знаю, что это, так знаешь, наполовину рэпчик, наполовину песенка получилась, сейчас тебе зачитаю, как она звучит. Лакрімо купив дачу, дзвіночок срібний повісив на вдачу, бачу, бачу, гуси полетіли, бачу, бачу, жай, воронка співи, бачу яга, поля та сухо доли, бачу жовтих мурах, Так квіти навколо. Я забув свої альбоми, тому що я вже вдома неважливо, Це сонце чи гуркіт від дощу та грому. Мои пальцы уже забули клавишни, Збираю вишни, кохаю тишу, Час куди здівся, Наче його з'їдають миші, Мені навіть вже ніхто не пише, Мені навіть вже ніхто не пише, Мені навіть вже ніхто не пише. Просто я вспомнил там, это, блин, я же говорю, хотел отдохнуть, и ты вспомнил, что вот там Лакримоза перестал выпускать хорошие альбомы, там, почему он там, наверное, просто купил дачу и забыл про нас. А я перенесся, короче, в тело Лакримозы, этого чувака, который пишет, и оказалось, что у него все, все там здорово. Он купил дачу и увидел квиты, мурах, солнце, дождь. Потому что до этого все там, сколько, 20 лет сидел в студии безвылазно и писал свои альбомы. Короче, лак, Лакримоза тоже вышел утром, первый, первый ранок Лакримозы, когда он купил дачу, думает, отдохну немножко от альбомов. И выходит, короче, на подвирье и видит там везде живность, вот это, флора, фауна, там комахи такие поползут. Ух, ебать! Ай, жопти мурахи. Знаешь, там гусы полетели. ой, блядь, охуя ну Охренеть. Куда я попал, блин? Там, знаешь, везде там квиты, джолы гудут. Я такой, ох, за ё -моё! Вот это да. Ну, короче, и все, и забылся он про эти все клавишные, думаю, чем я занимался эти 20 лет. Вот же ну, Вот он мой дом. Мое счастье. В общем, лакримоза выходит на утро на подверье. И вот наступает ногой, и чуть не, не наступил, видит там кусочек сахара, шматок цукру, и по нему камах и ползает. он такой, я сдыбованный! Вот это я сдыбу! Що це, це, це ж комахи? Потім там гуси погутіли. Це ж гуси, я здивований, оце я здивований. І, коротше, квіти то, то ж саме реакція. Дощ то же саме реакція. Тому що чоловік ніколи не бачив по-нормальному ні квіти, ні мурах, ні гусей. От этих, знаєш, ні дощу, ні гурки ту грому. Він увесь час ці альбоми писав і нічого не бачив у житті. Життя марно проходило в нього. А зараз він побачив жовтих мурах. Це жовті мурахи. Далі приїжджає цей продюсер Лекрімозе і говорить Джонні. Ну, Джонні, давай, нам же треба писати. альбом уже зрители ждут там они не недовольны что ты вот, купил дачу где-то прячешься там они думают что ты сейчас поставишь металлопластиковые окна, хорошие двери себе поставишь на зиму и вернешься к записи альбома. А ты что тут делаешь? Он говорит, ты, ты разумеешь марку? Я дивлюсь на желтых, на желтых комах. И в меня так радие, так радея моя душа, моя радея душа. Я спеваю, бачу, как птахи летать. Ну, это, а продюсер говорит, ты что, дурак, что ли? Какие камахи, какие мурахи, пошли альбомы писать. А Кремоза посмотрел на него и босиком в лес убежал. И все, вот тебе и все альбомы. До вечера убежал в лес босиком и все. Марк напился, этот его продюсер и лег спать. А утром сел на свой, на свой там жигуленок и уехал. Уехал в столицу. Потому что выбесил его, выбесил Лакримоза, выбесил. Он поехал покупать себе успокоительное на шатыре и валерьянку. И сказал, что через две недели приедет. Вот тебе и великий